Vielen какие у меня красивые? Нет, снежурочка не подходит. Как это не подходит? Подходит снежурочка. Конечно подходит. Ребята, а давайте чтобы у нашей вредной королевы поднялось настроение, мы с вами должны крикнуть новый год. Ну как поднялось настроение? Можешь Можно ли я буду с вами играть. Конечно, конечно. Ребята, а давайте проверим. Проверим, какое настроение? А, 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 а какое у нас настроение? Клевое! Клевое настроение! Молодцы! А давайте мы сейчас с вами приподнимемся с места. Приподнимемся. Встали на ножки. И мы сейчас с вами покажем, какое у нас настроение. Готовы? Так, приготовили ручки и повторяем за мной. Выше ручки, выше, выше. И давайте похлопаем себе. Repeat the gonna подарочки, мешок такой тяжелый, такой тяжелый. Я устал. О. Надо дедушку повеселить, надо ему стишки, песенки все. Кто а за Поднимайся, рассказывай, рассказывай. рассказывай. Поднимай. Ребята, давайте все сделаем

А да, и так, и так. не шел. и С новым родом, подавляю. <говорит> <Дет, два, восемь. говорит> <говорит> Приятного. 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 У нас есть у нас Все у нас еще старый, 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 а, а, а на сайте. Молодец, не Молодец, в доме. Поздравляю вас с наступающим Новым Годом! С Новым Годом! С Новым Годом! С Новым Годом! Ребята, реабилитационная группа. Мы приготовили вам много подарков, но просто высказывать его неудобно. Поэтому вы будете с учителем делать всякие разные поделки и рисовать, потому что Новый Год. С Новым Годом, ребята! И еще Дедушка Мороз приготовил для вас много подарков. Но для того, чтобы их получить, нам нужно всем вместе потанцевать. Можно на месте повторять за Снегурочкой. Вот веселая песенка. И мы с вами еще немножечко потанцуем.

четвертому классу и получаем подарочки от Деда Мороза. Итак, девятый класс. Что мы будем с вами сделать? Что делать? Давайте поздравим всех с Новым годом и пожелаем им по одному слову. Что желаешь? Общую фотографию? Нет, подарок. Новинник поздравляет всех жителей города с Новым Годом. Сегодня мы дарили радость вспомогательной школы. И все это делали благодаря Анне Смольской, памяти Анны Смольской. С Новым Годом! С Новым Годом! Ура! Хочется сказать слова благодарности за то, что устроили нашим детям такой чудесный праздник. Полож... Много положительных эмоций подарили и чудесные подарки. Спасибо большое! С Новым Годом!